из кармана шепчут: подожди до утра. До утра. Но странный стук зовет дорогу. Может сердце, а может стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я услышу одно лишь слово. И опять на вокзал, и опять поезда, и опять проводник выдаст белье и чай. И опять не усну, и опять сквозь грохот колес мне послышится слово: прощай. Но странный стук зовет дорогу. Может,